Здравствуйте, дорогие друзья, с вами бабушка Хейтер. Сегодня мы будем слушать «Обладает», а его новый песню из нового альбома «Блинд Зоны». Я много работал, я как Stone Island, но мне эти патчи. Мой круг очень узкий, круги под глазами, но в карманах пачки. Это история в файлах, я современный писатель. Знаю, как было на дне, я был глубоко, как спасатель. Облака падала, сука, на мне прилегла. Почему все решили, что я помню имена? Чтобы быть реальней вас, мне не нужен криминал. Мне не нужно продавать, ты не знаешь за меня. Ты не знаешь за меня. Делаю дела, но не на камеру, как блогеры. Бибес на мне, они танцуют, как тиктокеры. Вижу, ты из клуба, я помножился на копии. Со мной рядом бабки, а бабка, как после ограбления банка. Заряжен, как Драко. На блок стиля и бака. Диггери, вагвак. Были сейчас с ламбо. Со мной табей, как тампа. Я при, как флако. Собрал эти кольца, как Соник. Кик пинает, как сокер. В руках этот стик, будто джойстик, но я еще не о консоли. Надо мной долбанный купол CCTV на входе. Камера не распознает мой профиль, я в слепой зоне. Я снова проснусь этой пушкой. Хочу, чтоб опы уснули. Миссию выполни трудно, чтоб это было без звука. Ночами честь не снится. Кэш тяжелый, как сумо. С колоды, как Джокер. Игрок закрытого клуба. Ёлки-моток, никак не выключу. Слушайте-ка, давайте еще одну песню прослушаем из его вот этого альбома. Его... Мне знаете, что понравилось? Вот эти панчи прикольные. А мне понравился вот этот панч со мной бабки. А я-то бабка. Ну что, поехали, слушаем. Ой, Шиноби, я забыл сказать-то. Что слушаем-то? Прости. Ski mask, это мой фильм как 3D. Большое время как Big Ben. Играю словно как Лего. Не выйду из дома, я тейко. Я делаю шоу. Что-то вначале трудно въехать. Как холдер, опы слили мой номер. Владею искусством, как шулер. Обла пропал, как шиноби. Сезоны дождей тут, я как синоптик. Возьми этот зонтик, ски-маск. Тут горы, да не мозги, я как зомби. Хочу эти стейки, я увеличил фишки на стейке. Отличная сделка, если я вложил в это деньги. Теперь я позволить могу все то, о чем мечтал в детстве. Вейстман, you pagan. Ты не получишь ни перстня. Хотел эти кроссы журналов, слышу, нас не было Netflix. Я столько работал, чтоб сейчас не работать, а лишь писать песни. И ты хочешь знакомиться со мной, чтоб стать немного известней. Вейстман, you pagan, ты не получишь ни перстня. Плету паутины, как Веном. Хотел быть героем для мамы, но стал лишь героем для мемов. Никто не заметил подмены, как ловко ты прыгаешь с темы. Мои увлечения рэпом добавили только проблемы. На мне эти перстни я взял пот. Не спеши называть меня Кентом. Малышка, прости, я не готов. Не спешу кольцу, будто Леброн. Артиллери. Мы курим запасы, взрываем этот буф, как динамит. Карты на мне, как холдер, опы слили мой номер. Владею искусством, как шулер. Обла пропал, как шиноби. Сезоны дождей тут, я как синоптик. Возьми этот зонтик. Ски-маск, тут горы. Я не мозги, я как зомби. Хочу эти стейки, я увеличил фишки на стейки. Отличная сделка, если я вложил в это деньги. Теперь я позволить могу все то, о чем мечтал в детстве. Вейсман, you pagan. Ты не получишь ни перстня. Вот то прослушала.
Бринтзон. И вот эту вот. Шнобель. Вот он, шнобель-то. Да ну, черт, названия все эти английские, я никак вот по буквам их не выговариваю. У меня все по-своему получается. Ну, в общем, знаете что, дело не в этом, а дело в том, о чем он поет. И мне, знаете, что-то показалось, что одна и та же мелодия, но разные темы, разные слова, разные... Ну, разные, но, ну, а мелодия, мне кажется, одна и та же. Панчи-то они, конечно, очень крутые, рифмы очень крутые, но мелодия одна и та же. Это мне так лично кажется. Может, я не права, естественно. Ну, вот знаете, что я так вот решила? Это я решила, естественно. Что раз эти песни все с одного альбома, ну, из одного альбома, может, так и надо, чтобы мелодия вся одна и та же была. Только разные на эту мелодию, разные, ну, разные темы, разные тексты. Вот о чем. В общем, короче, затыкай, нанюхались, да? Обла, он пишет, что он отлично. Только музыка какая-то одинаковая. Даже когда я смотрел клип Дэвид Бэкон, хуёзно. Одним словом, в принципе, молодец, нормально, все хорошо. Музыку смени, чтобы другая музыка была. Разве что музыки были, а то все под одно, и чёрт тебе, не знаешь, что и говорить-то. Я вот... Ну, сейчас-то я прослушала вот четыре песни его. А музыка одна и та же. Я запуталась. Музыка-то одна и та же. Надо что-то другое. Если вот, например, на эту песню была такая музыка, на эту такая. Оно бы как-то разделялось, разъединялось. А тут как будто все в одном котле варится. Ну, а с другой стороны, это прикольно. Как будто бескрайные, бесконечные степи. Вот эта песня, но одно и то же. На одну и ту же музыку, но на разные темы. Но все равно мне это нравится. А было бы лучше, если бы ты другую мелодию придумал, на каждую своя мелодия. Ну, я уже об этом говорил. Ну, вот и все, что я хотела сказать, что я хотела выразить. Пишите комментарии, подписывайтесь. Я буду вам очень благодарна. До свидания, до новых встреч.